Псковская идиллия. Город Псков, центр города, такая вот деревенская жизнь, уточки плавают. Вид на огромную оборонительную башню и на крепостную стену, а также вот на храм. Через реку Великой, именно в этом месте Баторий проломил стену, поэтому вот эта церковь на проломе. Но дальше в город он все равно не попал. Псковичи отстояли Псков, и Баторий его не взял. Пруд с фонтаном в Пскове. Вот такой весь прудик заросший. С огромным-огромным количеством уток, которые вообще ничего тут не боятся. Их никто не трогает, никто не ест. Они такие разгуливают и плавают. Какая прелесть. Красиво. Впереди речка Великая, а это речка Мирошка. Уточки. Городской пляж Пскова на фоне исторических достопримечательностей. Впереди река Великая.